Искусственное поднятие цен загородной недвижимости в городе Сочи. У нас взяли на рассмотрение новый закон о том, что нельзя будут делить в Сочи земли меньше, чем 6 соток земли. Это говорит о том, что вы, рассматривая в будущем новые проекты домов, будете платить не только за квадратный метр дома, но еще за 6 соток земли. Средняя цена земельного участка в Сочи это от 3 миллионов за сотку. Сейчас у вас есть возможность приобрести уже готовый дом с земельным участком всего лишь за 35 миллионов рублей. В будущем аналог будет стоить 1 050